и у нее появляется свист в ухе. Она со свистом в ухе теперь живет. И беспарно. И беспарная. Но это все временно, это понятно. Люди, они приходят и уходят, а нос или ухо остается. Ну что, ей во время операции чуть-чуть Евстахиеву трубу в ход сдвинули, и пошел свист. Свист она описывает как дуновение в бутылку. Вот у нее постоянно кто-то дует в бутылку. Это выворачивает ее, у нее голова болит, она плохо себя чувствует. Так как она была только что с операцией, это заняло быстро время, и мы ее сделали быстро.